Всем привет! Сегодня к нам на обзор попала вот такая Шкода. Сейчас мы ее покажем. Заводской ксенон. Диски тормозные увеличенного диаметра. Очень хорошие тормоза. Заводские. Это Шкода РС. В кузове универсал. Немного технической информации. Мотор двухлитровый TFSI. Коробка автомат DSG шестиступенчатая. Машина 169 родного пробега. Машина вся в отличном состоянии. Масло заменено менее 100 километров назад. Вот такая красота. Сейчас салончик покажу. РСК это самая богатая комплектация. Полностью все четыре стеклоподъемника. Кожаные вставки, управление. Крутая мультимедиа. Черный шикарный потолок. Сиденье. Вот такие крутецкие сиденья. Штатная мультимедиа. Мультируль. Лепестки подрулевые. Автосвет. Автодворники. Парктроник 360. Клима двухсторонний. Вот ДСГ. Подлокотничек. АУКС. Bluetooth. Сидушки очень крутые, конечно. Накладочки. Сейчас покажу заток. Задняя часть. Тоже потолочек весь. В идеальном состоянии сидушечки. Вот так они откидываются. Есть также шторка для багажа. Она переставляется. Едет она, конечно, очень бодро. Меня покатали. Вот такой у нее шикарный багажник. Багажный отдел просто космический. В комплекте также есть заводская аптечка, знак аварийной остановки, запаска. Все тут есть. Даже защита есть. Но сейчас не стоит. Вот такие крутецкие сиденечка. Карты со вставками под алюминий и кожей. место. В смысле пассажир. И машина очень красивая, состояние у нее шикарное, как для своих лет. редкость большая в нашем крае. сейчас мы еще капот откроем, посмотрим, что там делается. вот эти две заветных педальки. наш обычный пыльный но чистый без подтеков мотор машина едет бодро ровно без каких-то рывков дерганий работает все идеально Готова к любым проверкам, как говорит хозяин, к любым из того. Вот такая красоточка у нас. Сегодня на осмотре. Ну что, на этом будем прощаться. Всем спасибо. Всем пока.